Дорогие друзья, это в гостях у Тикея. Сегодня у нас Soda Love. Погнали! Человек, который спел, я люблю разные сучки. Есть песня, называется «Далеко». Погнали? Погнали, сейчас подожди. Дорогие дамы и господа, наша передача подходит к своему завершению. Спасибо за минуты, разделенные вместе с нами. Внимание! На сцене вокально-инструментальный ансамбль Soda Love со своей композицией «Далеко». И мне нравится такой акцент. Это прямо как будто старые времена, типа, вау. Еще раз, послушаем, как он прекрасно все сделал. Хороший актер. Внимание! На сцене вокально-инструментальный ансамбль Soda Love со своей композицией «Далеко». Далеко! Далеко! Йоу, хорошо. Все по-старому, все как будто старые времена. Окей. 90-х! Или 80? Как? Реклама? Йоу, был Твимбер, был Олифанс, что там еще был, блин, который, какие еще приложения для дейтинг. Много разных, сейчас Soda Love рекламирует Matchet, он с кем-то 22-летний девушка. У нас новая пара. Хорошо. Реклама уже показал. Сейчас песни. Сейчас я просто волнуюсь, как это будет. Потому что Soda Love, который... Я люблю радио сутки, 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 ири, яда, гали сутки. Я люблю сутки, сутки, юри сутки, юри сутки. Если ада, дури, яда, лури, яда, гали сутки. Я люблю траха сутки, суму сутки, ири сутки, ири сутки, ули, ири, ири, бари, ари сутки. Я люблю... если это ури, ада... Как это будет песня «Далеко»? Интересно. Йоу! Йоу, если ты слушаешь, это вообще не похоже на Soda Love. Йоу, shit, this is like jazz. Oh my fucking god. Take it back. Yo! Йоу, я вообще уже через уже минуту не могу... Йоу, Soda Love. Это я в шоке просто. Как будто я не слушаю Soda Love. Как будто я вообще не слушаю Soda Love. Йоу.
Йоу, this is crazy, this is crazy. Музыканты просто. Браво, Soda Love, like, мои мышления о Soda Love поменялся после этой песни. Сейчас я даже не вижу человека, который типа пошлый, а я вижу музыкант, типа артист. Йоу. То есть иногда он может думать о фигню, иногда он может думать, я люблю трахать сучек, любит сучек, или одноразы, если я изменяю, знаю, что я не изменяю, что-то там, если бла-бла-бла. Но иногда он может успокоить тебя, дает тебе раз какой-то уют, какой-то, блин, какое-то настроение. Soda Love. Бриллианту, перфекту, люблю тебя. Дорогие друзья, ваше мнение в комментариях пишите, пожалуйста, очень важно. Что вы тоже думаете про эту песню? Спасибо за просмотр, не забудь подписаться на меня. Не быть далеко, подпишись, быть ближе ко мне, пожалуйста. До новой встречи, люблю вас. Пока.